Вот такой э, игрок Литстрем, швед. Так, слышал. Он начал э, вот именно играть с квадратным крюком. Какое его преимущество было, что под бортом, под бортом, шайбу легче, под, легче выколупывать из-под борта, а, если он, балута... да, если крюк квадратный, сразу становится в борт. Им легче играть возле борта. И Литстрем играл практически всю свою карьеру с, с, таким квадратным. А сейчас такие делаются клюшки квадратные с углом? Сейчас нет. Сейчас... Это запрещено, наверное. А я не знаю. В целях безопасности. Я не знаю, но сейчас я не видел, чтобы кто-то играл с квадратными руками. Да. Ага. Хорошо, а если ровная клюшка, то щелкануть можно сильнее, мощнее, чем загнутой или нет. Более прямой удар будет. Ну вот мышка. Сила броска не зависит, не так зависит от крюка, как от техники броска и от э, флекса, флекса клюшки. Что такое флекс клюшки? Это гибкость. То есть у каждой клюшки есть своя гибкость. Есть более гибкие, которые, которыми ты можешь более короткие а -а -а. броски делать, просто а -а -а. ее прожимать. А есть более твердые. И, соответственно, тут тоже варьируется. Каждый игрок подбирает под себя. Есть игроки здоровые, а они берут более твердые клюшки. Хотя в вот овечки он весит больше 100 килограмм, но он играет с мягкой клюшкой относительно для него. То есть это все, все очень индивидуально. А направление тогда шайбы, ладно, сила не зависит направление, а направление шайба заанутой клюшки что же идет конечно. получается тут да, да, да. же надо учитывать при ударе на мышь да щелчок например конечно, конечно. Вот, направление... вот вы говорите что вам больше клюшка загнутая, тогда вам надо уже учитывать и не только силу но и направление клюшки да. также дело привычки как ты привык играть есть есть... А щелчки у вас были в вашем арсенале? Ну вот может? Конечно, были. Куда? Я, я, я Вы использу... да. Вы их использовали, Использовали да. часто? Да, конечно, я же в защите играл. Защитники постоянно щелкают с синей линии. С синей линии? Конечно, да. то есть их используют для, для таких бросков с дальней дистанции защитников. Поэтому, конечно. И попадали в цель они у вас. Попадал, э... попадал, попадал. Но опять же, плюшка это очень индивидуальный момент. Вот я сейчас взял плюшку. Вы мне дали. Я а -а -а. понимаю, что это, во-первых, загиб не мой, и оно сразу ощущается. Да. Да? То есть оно сразу Два года в... прошло, и вы все помните. Я Память есть. Конечно, в руках, не. в коньках, на ногах. Да. да. Поэтому каждый игрок подбирает под себя клюшку, то, как он привыкает. И по длине, также, и, и по всему, да? да? Да. И по флексу. гибкость тоже. Ну, очень ваши клюшки где сейчас? Ваши клюшки еще есть? Они недалеко. Дома. Живые есть, Живые, да? Конечно. Все, <с> высота <с> пешки <пью> очень зависит. Это как по длине, короткая или высокая? А, опять же, все индивидуально. Не, вот это именно для вас. Для меня.